Сколько у нас ушло? Пара минут, да? Пара минут и все. Пара минут. Дольше ее собирали, чем вязали резьбу. Резьба просто идеальная. Маслица. Масленку, конечно, надо получше. Ну ладно, короче, дело сделали. Что у нас тут? Кран. После старого новый фильтр. Обратный клапан и на полив. Все, ладно, всем приветик.